Так, все собрал. Так как у меня ремонт сошелся с выходными, поэтому я решил поизгаляться и собирал потихонечку. Шпильки отвернул, некоторые на коллекторе. Закрутил туда сумку, мокрые были, пропускали, видать. Ну и не мог я, конечно же, без сантехники, ебать, как же. Прикрутил кран, фильтр, еще один кран. Так. Когда блок чистил, там насыпалась всякая какашка. Вот будет фильтровать. Полезная вещь. И вообще. Итак, движок холодный. Тосол нету. Сейчас будет момент истины. Ой, бензин надо качать. Так, масса есть. Ну какой бешеный у меня стал. Где бензин? Бензина не хватает. Забыл же закачать это.